Приучение к наморднику, второй этап. Берем столько кусочков в руку, сколько удобно держать. Кидаем первый кусочек. Собачка сунула носик. И накидываем кусочки так, чтобы собака максимально долго привыкала уже находиться у нас в наморднике. Объясняем ей, что ты находишься в наморднике, тебе хорошо и вкусно. Друг за другом кусочки кидаем.